Нет, ну подожди. Говори. Филика, Филика. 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 Значит, принято решение. Принято решение. Мэр города Неля Игоревна Штепа съебалась. Ну понятно. А, понятно. Вчера она предложила правому сектору войти в исполком в гражданской одежде. По-тихому занять исполком. Когда сегодня мы ее изобличили, ну, я сказал, Нелли Игоревна, пожалуйста, приедьте, я вас жду. Она сказала, через, пол... через, полчаса я буду. Я звоню через час, вы Она говорит, я уже уехала в Артема, от... мэру города Ревы. То есть да, ее уже да, нет. Да, да. Спасибо, пацаны, слушайте. Спасибо, пацаны, слушайте. Принято решение. Возглавить руководство У меня приказ. Возглавить руководство города. Я Пономарёв Вячеслав Владимирович. А да мы в курсе кто ты. Тихо! Говори, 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 говори! Парни, парни, подожди, подожди. Значит, смотрите. Сейчас, на данный момент, мы готовимся к обороне. Я постараюсь найти хмелевого Анатолия Петровича. Вот. С его помощью мы, как говорится, с вами скоординируем действия. Поймите правильно, мне сейчас свои надо штабные функции выполнять здесь, по обороне. И потом я выйду вам и вместе все озвучим.